Ладно. Place that I've dreamed of, where I can free my mind. Дельфин. That I've dreamed of, where I can free my mind. I hear the sounds of the season and lose all sense of time. Райская жизнь, да? Кирилл. Счастье приносит простые вещи. В них сложно поверить, их легче забыть. Царь Шлому сказал: ничто здесь не вечно, но мы рождены научиться любить. Жить, чтобы верить своей мечте. Третий день на Бали. Съемка в прекрасной локации. Потрясающая локация. Порисло, наверное. Как она тебе хорошо. Избалованная девочка. It's like a face massage. In the sun. Какой прекрасный день для загара. Настя, прыгай в воду. Спасибо.
Я уже снимаю. Прям сейчас. Тут кот. Счастье приносит простые вещи. В них сложно поверить, их легче забыть. Царь Шлому сказал: ничто здесь не вечно, но мы рождены научиться любить. Жить, чтобы верить в своей мечте. Ведь не смотри. Полностью экипирован. Поехали. Да, ребят, ну вы, конечно, за лягушкой охотитесь, да? Некоторые говорят, да что там это море? А на море белый песок, дует теплый ветер в лицо, можно даже небо коснуться. Распахнул свое сердце настежь, от тревог и сомнений очищу. Вдохну истину вместо фальши, радость выдохну вместо корысти. Станет душа моя просторным домом, без стен, полов, потолков. Не сжечь его, не вскрыть ломом, он открыт, ни дверей, ни замков. Пусть горит там. Сейчас я прилетела в Малайзию, первый раз в жизни, в принципе, я на улице, но я сейчас пойду обратно и полечу обратно в Денпасар на Бали. Куала-Лумпурский дождик. Вот, в принципе, это все, что я здесь увидела.